Не хочет она яйцо есть. Ну ладно. Все проверить надо сначала. Ну, кот внимание отвлек. Ну ладно, другую возьми, потом подберешь. С полу не хочет подбирать. Ну, начинается, она закапывать уже начала. Кого закапывать-то? Кот-то все видит, куда ты закапываешь. Кто найдет? Вытягивается уже. Уже знает. Есть что искать. Вот она маленькая была, она... По пельменям с ума сходила. У кота изо рта набирал. Ну-ка попробуем, что сейчас. Ава. Выхватила. Ну пошла закапывать. Пошла место искать. Зачем закапывать-то? Ешь. Дурная. Что, будешь еще пельмени есть? Или будешь их закапывать? А здесь кусочек уронила. Тоже надо спрятать от кота. То кот-то здесь найдет сразу. А снег закопает, он не найдет. Ой-ой. А видит, кот видит, что она закапывать начала. Побежал уже, это готовится. Давай еще пельмень съешь. Ольганка. Нет, тут она брать берет и куда-то тащит. Что-то такая противная девка, вот скажи ты мне, вот что-то такая противная, тебе поесть принесли, ты, а ты закапываешь, тоже потащила закапывать. Короче, эти ничего больше не дам. Все. Она, главное, вот когда высыпешь еду, она съест, вот здесь начинает кривляться. Здесь он найдет у тебя под будкой. Зря ты это самое. На ягодку съешь. Ну, ягодку тоже надо закопать. Ягодку тоже надо закопать.
снег уже не хочет закапывать. Короче, кот сейчас зайдет, порядок наведет. Вот она, твоя конкурентка. Она в нем из-под носа финику отобрала. Хулиганка, ты вместо того, чтобы поесть, она спокойно это самое. Кого она нюхает? А? Ешь давай. Нет, она потащила закапывать. Короче, котик тут все места ее знает. Где в сине закапывает она. В снегу кот рыться сильно не хочет глубоко. Ну, ничего там. Короче, ладно, все, она придуриваться начала. Не хочет она ничего делать. Кот уже в снег полез, он знает, тут ничего нету. Она в снегу закапывает. Кот уже голодному неохота ему оставаться. Уже снег пробует искать. Ладно, короче, она что хотела, она поела. Что не хочет, она закапывает все на сегодня.